Всем привет! Добро пожаловать на наш канал. В этом видео мы будем строить дачный туалет. Но сразу хочу расстроить тех, кто здесь за подробностями или инструкцией самой постройки. Здесь мы показываем отрывки нашей жизни, такой, какая она есть. Ну а готовый туалет будет в конце видео. Приятного просмотра! Пришел сосед и говорит: а что это вы тут печку-то не топите? А мы такие: а правда, а что мы не топим? Работает? Мы не топили ее, потому что когда мы ее затопили, она у нас начала сильно дымить, и мы испугались. Мы тогда еще не знали, как правильно топить. Вот, а теперь у нас тут тепло будет. Больше он там сидит. Сейчас уже все, ночью минус практически. Холодно очень, один обогреватель не справляется. Так, у нас тут Алина и Леся приехали снова. Мы там опять этот мусор весь сжигаем. Игорь делает столбы для забора. Девочки покрывают мастикой бревна, чтобы они не сгнили в земле. Не знаю, насколько это поможет, но мы попробовали. Игорь делает основание для туалета. Эти 2 дня мы с Юлей таскали вот эти досочки какие-то вон туда. Из них что-то еще можно построить. Эти у нас сжигание, там все на сжигание. Я пошла выкорчевывать, не выкорчевывать, а обрезать иргу. Хотел унитаз, но тут тоже тут. Я понимаю, унитаз, где смывается. Нас осталось несколько на голодном дне. Вот отсеков взорваны, для 3 еще в огне. Знаю, нет спасения, но если веришь, жди. Найдешь письмо мое на своей груди. Знаю, нет спасения, но если веришь, жди. Найдешь письмо мое на своей груди. Упс. Украду, если кража тебе по душе. Зря ли я столько лет разбазарил всем. Соглашайся хотя бы на рай в шалаше. Если терем с дворцом. С балконом. Там балконом в другом куплете. Вот она, конструкция. Вот туалет. Я его красила сегодня. Игорь делает крышу. Ну, суп съешь быстренько и пойдем. Один пойдешь? На гвозди там не наступи, под ноги смотри. Вот, пожалуйста, вашему вниманию. Очень широкий, но очень низкий туалет. Ты же один пошел. Камера, мотор? Да? Мы проверяем эргономику сортира. Пока не очень эргономично. Вот, когда сидишь, вот снимите, пожалуйста, вот здесь, оператор. Нога болтается. Потому что пола нет, сейчас пол А сделаю. должны колени вверх смотреть. А они, получается, вообще. И вот здесь остро. Стандартные 40 сантиметров, не Пожалуйста, надо. оцените. А мне вообще говорили 50 делать. Да, вдруг Вот. никто не видел дырку. Если промахнешься, ты либо вот сюда попадаешь, либо туда. Тоже не очень. Давай по факту, как промахнешь, тогда снимешь. Покажешь всем, как там промахиваешься. Тогда уже я буду виновата. Вот у нас такой тройной туалет. Ты сидишь, группы поддержки. Да, если у тебя не получается, можешь позвать друга. Сообрази на 3. Сейчас Игорь сделает пол, дверь, и уже можно использовать по назначению. Кто будет первый пробовать? Ты уж как главный строитель. Барин. Ладно.
Игорь сейчас пойдет бороться с осами на крышу. Ты перчатки-то нашили, найди. А на голову душ капюшона хватит? Может, надо шляпу? На, мой мощный фонарик. Какие-то эти миньоны. В итоге Игорь собрал 5 больших осиных гнезд и множество маленьких и бросил их в костер. Он специально ждал мороза, чтобы осы уснули. И правда, ни одна оса замечена не была. Откуда вообще? Вот из стиралки откуда-то? А может там вода была накоплена? Тут прям смотри, у нас водопад. Утро начинается не только с кофе. Она, кстати, чистенькая. Ну, когда поймает, посопишь. По тарелке. По еде. Он еще и к вам потащил. У нее это землеройка, что ли? У нее нос длинный какой-то. Привет. Нет, обычный нос. Ох уж этот борщ. Там, кстати, окно легко открывается, но вот так, если надавить, оно откроется, и он вывалится. Хотела я помыть ручки. Точнее, горшок. А там все замерзло. Он лед. Первые заморозки. Шиповник надо собрать. Сказали, его надо собирать после заморозков. Вот вокруг дома можно пройти. А буквально недавно невозможно было. Здесь мы колируем краску для туалета. Краску выбирали фасадную, но скажу наперед, почему-то она пропускает влагу и ОСБ намокает. Наверное, краску нужно было покрывать сверху либо лаком, либо брать алкидную или масляную краску запаха. Сейчас уже постоянно стоит сырая погода, и покрыть лаком не получится. Цвет тоже получился светлее, чем задумывался, но вроде тоже ничего. Темно, конечно, уже, но мы должны запечатлеть этот процесс. Сегодня у нас день лакокрасочных изделий. Туалет покрасили. И ставеньки, наличники. Сейчас делаем жидкий слой, типа грунтовки. Короче, тут мы краску не сошлифовывали, она прям такое все. И так сойдет. Не, очень красивые наличники, мне прям нравятся. Они прям многоэлементные какие-то. Пятиэтажечка на заднем фоне. Сегодня в меню у нас походная еда. Редчика с тушенкой. Из печки. Нет. Вырежем. Добрыня. Покажи руки и ноги. Ай, красавчик, В Маугли. опеку видео передадут. И все, будет без мамы. Тебе не холодно, Добрынь? Тепло? Ты смотри, ты плескаешься сильно, сейчас все будет в воде. Она еще копается. Да, не надо голову мыть. Она говорит, надо.
Смотри, вот, я тебе еще раз показываю. Здесь это не изобретение, здесь не надо вот так вот переворачивать, что это твое. Мгм. Вот Не по- надо вот это все Да. собственничество. Да, и поэтому я говорю, ну, так как ты сразу ее внедрила за раз, все 4 потратила, мы вот этой вот штуки с перекладыванием Мгм. избежали. Все. Поняла? А ты тоже слушала бы, а то потом будут вопросы. Одну потратить. Эти большинство кирпичей нужно всего лишь для трубы от камина, которая упала. Вот эту штуку мы заказали на Озоне за 3000, а потом я смотрю в бане, говорю, Игорь, что это такое интересное? Он говорит, блин, это же вот эта штука, которую мы заказали. Это крышка вот от трубы. Ладно, что на Озоне можно отказаться. Мешай быстрее. Будем на печке печь. Беру. Хопа. Добрый, давай посидим, посмотрим, как красиво. Ну так страшно, что вот такой открытый огонь. Мама, и винтик. Спасибо, Добрый, я не хочу. Ну, какой хороший блинчик в этот раз получился. Ой, уютство. Еще туалет детально не показывал. У нас там есть одно ноу-хау. Придумали сделать прозрачную крышу, чтобы было светло внутри. Такой туалет. Крючок, чтобы вещи вешать. Я говорил тогда, что вот тут есть балка, и туда все попадает. Оно реально все туда начало попадать, как и предполагалось. И мы купили жидкую скатерть. И вот так по кругу ее на деревяшке присверлили. Показываем. Туалет не с Пинтереста. Теперь сам дешевый линолеум, тонкий-тонкий. А сколько здесь? 2 миллиметра, наверное. Пришпандорили степлером. Потому что, ну, невозможно на ОСБ. Тут все, песок везде застревает. Вот у нас, кстати, тут промокает. Крыша где-то течет. Смастику домой занесу. Замажем. Нормально. Ну, волнами, конечно. Тут и дощечки неровные. Ну, и я сама делала. Я рукожоп. Признаюсь. Вот так удобно убирать, подметать. Чистенько, аккуратненько. Даже вот тут сделано так, чтобы все легко туда можно было салфеточкой. Если что, щу-щу. Кстати, вопрос к знатокам. У кого в подобном туалете стоит вытяжка, ну прям которая с трубой? Пожалуйста, напишите, как у вас с запахами. Мы пару раз заливали бактерии, но запашок все равно имеется. Пишите в комментариях, как можно еще улучшить наш туалет. Ну и спасибо за просмотр.